Zdrawcie, z Wami Svetlana i rosyjski bez obaw. Dzisiaj tak zwane styl, uprzejmości. Najczęściej, kiedy o coś pytamy, na przykład o drogę, co mówimy? Izwinicie lub presticie. Synonimiczne, można stosować zamiennie, tak? Czyli przepraszam. Ale można również powiedzieć bądźcie! будьте добры, будьте любезны. Будьте добры, как пройти в музей Пушкина. Будьте любезны, как мне попасть в оперный театр. Далее. Могу я вас попросить, а то уж есть просьба. Найчаще услышим ее в э, при разговорах Могу я вас попросить, попросить переслать мне м, прайс, например, оценник, так? Переслать мне рапорт. Альбо вы не могли бы тоже избавиться от жечного просьба. Есть еще проще. То услышим при столе. Можно соль, можно перец. И подзинкование. Найпопулярнейшее «Спасибо». Барди вышуканы. «Благодарю». Але в листах официальных варто написать coś такиго. Я вам признателен. Родзай мэнский. Я вам признательна. Родзай женский. И хочу выразить благодарность. Альбо хочу погладари, или хочу подзинковать, але это бардово ладно вышучана форма до листов официальных российский без лобов